Когда первый прилет был на декабристов, я бегом схватила куртку, сумку и побежала вниз. Только дошла до низа и в этот момент влетела. Чую. И в той дом, в крышу. Я бегом звоню соседке, говорю, Людка, выходите, наверное, надо текать. И вышли сюда до дверей. Она до меня зашла, вышли до за дверей. Я говорю, может, и не будут стрелять. И тут чую опять свистить. Только мы